Доброе утро, друзья! У нас 3 дня будет бешеный ветер. Прям шквалистый. Сегодня, завтра еще сильнее, послезавтра тоже сильнее очень. А потом вроде на убыль пойдет. Я переложила эту стеночку вот там. Вот так. Делать на улице ничего не буду. У меня сегодня праздник. Я сегодня буду праздновать. А работать не буду. Приготовлю себе праздничный обед и буду отдыхать сегодня. Приехала, у меня начинается с завтрашнего дня отпуск. Торопиться мне теперь некуда. Вертушка моя вертится бешеным темпом, как бы она точно не улетела у меня. Очень сильно вертится, как пропеллер. Так что теперь вообще торопиться некуда. Месяц целый буду не спеша работать. А эти 3 дня, не знаю, скорее всего, делать ничего не буду, потому что такой сильный ветер очень. Теплица моя там не улетела. Да, вроде стоит на месте. Ужасный. Ужасный ветер, ужасный. Вон моя вертолет вертится. Видите, как быстро. Очень сильно вертится. Буся, куда ты пошла? Куда ты пошла? Звезда моя. Бусю несет сейчас, по-моему. Пошли домой. Пойдем. Короче, ужас ужасный. Ладно, еще когда-нибудь увидимся. Доброе утро, друзья. Второй у меня выходной. Пока ветер не сильный на улице, пойду немножко поработаю на улице. Вчера весь день дурака валяла. Ну как, не дурака, конечно, валяла. Убиралась в квартире, кушать готовила. Потом отдыхала. Навела наконец-таки порядок опять в своем завале в этой комнатке. Но это ненадолго опять. Постепенно она у меня все время захламляется. То этот инструмент нужен, то этот. Потом бросаю здесь. Потом опять порядки навожу. Периодически вот так вот. Пока навела порядки. Не знаю. Надолго это. Везде навела порядки вчера. Пойду теперь на улице немножко сегодня поработаю, пока ветер позволяет. И устонки вроде живые. Вот пока. Не знаю, как дальше будет, но пока вроде живые все. Стираю сейчас. Пойду на улицу. Ветер, конечно, есть, но не такой прям совсем сильный. Так что пойду вот там в тенечке, в закуточке, поскладываю камешки, насколько мне хватит сегодня. Завтра еще сильнее ветер будет. Сегодня сильнее, чем вчера. А завтра будет вообще сильный. Опадают некоторые ивушки. Они такие большие уже. Ветром поотбило вчера 3 штучки. Такие огромные уже. Что некоторые покоцанные все. Некоторые греют. В этом году буду обрабатывать дерево. Клеенка моя улетела. Потом подняла. Сейчас бедро подлетало у меня. В общем, ветер не дает ничего делать. Свеклу убрала. Вчера пособрала все, отнесла, пока так положила. А потом по пакетикам буду складывать в погребе. Желтенький будет, вон, видите, какой.
Желтенький, желтенький. Вот так я подняла. В прошлый раз переложила повыше. Ну, теперь пойду туда. Дальше. Пока дождь начал. Грязно. Ой, куда же? Какая же пенек? Это я не знаю, куда его. Рухнувший пенек лежит. И куда-то мне его надо деть. Не знаю куда. Ладно, буду сейчас думать. Вот такой огромный пень. Это Буся помогать пришла. Ладно, приступаем. Сделала еще 2 штучки. Бревнышко это убрала. Это будет тут лежать у меня. Оно тяжелое, его никуда не денешь, пока не сгниет совсем. Вместо лавочки будет здесь. Нормально так. Тут, конечно, страшненько получилось, но хрен с ним. Тут нормально заложила. Потом дальше, передышка, пойду дальше потом. Осталось немножко у меня, 2 пролета больших, 2,5 даже. Там. И все. Пошла отдыхать. Здесь, конечно, я по-страшному сделала. Но с лицевой стороны нормально, а сзади, ну ничего, пойдет. У меня чем больше, дальше, тем лучше получается. Руку набиваю. Все. Все, ветер сильнее становится. Здесь намного сильнее. О, бревнышки упали. Собрала я тут травку. Половина вынесла туда, междурядье заложила. Что-то туда взад вынесла. Улиток понасобирала еще. Вместе с мусором. Камнями. Все, травку убрала здесь. Чистота. Пойду отдыхать. Потом выйду немножко попозже. Надо же добить мне камешки сегодня. 2 ряда осталось. Междурядье. Вот, все. Травку собрала. Потом, когда доделаю сетку, сейчас буду чистить там. Здесь вот так. Чисто, да? И порядок. Передышка. Остался 1 пролет мне сделать. Здесь заложила. Ветки все подпилила. Там тоже спилила, которая была криво росла. Все вынесла, там распилила дрова. Пойду отдыхать. Тоже сил уже нету. Все. Потом буду дальше наводить порядок здесь. Все эти ветки убирать. Травку. Металл вон еще нашла. Ну, короче. Последний рывок не остался здесь. Кривовато, конечно, это получилась стенка, ну, фиг с ним. Мне отец говорил всегда, что мне с ней стрелять, что ли. Так что пусть стоит такая. Вот, спилила я здесь вот эту кривую. Осталось чуть-чуть совсем. Да, здесь как-то криво она у меня пошла. Жум, загогулиной. Я уже перекладывать не буду, потому что тут она кривая сетка так идет. Сетка тоже кривая. Поэтому и это получилось криво. Я боюсь, что это дерево когда-нибудь упадет. Потому что оно еле стоит здесь уже. Видите, трухлявая. И оно когда-нибудь рухнет здесь. И
все мне поломает. Видите? Несколько раз ветер пройдет, и она у меня завалится. Ну ладно, потом переделаю, если завалится. На честном условии он держится. И вот это вот туда, в ту сторону упадет. И вот это упадет. Но это не знаю, в какую сторону упадет. Скорее всего, он тоже в ту сторону будет падать. Вот, ладно. Все, доделала. Слава тебе, Господи. Чуть пониже, конечно, получилось. Но потом еще покопаю капельки, доложу вот эти, которые в земле здесь. Пока так остается. Это я потом соберу всю травку, вот эту вот отнесу туда на компост куда-нибудь. Это все выкопаю ко мне. И сверху доложу там еще. Все. Доделала. Слава тебе, Господи. Ура. Так. Пойду отдохну. Потом бревнышки пойду поубираю вот эти вот. В общем, кое-какие штрихи тут еще наведу порядок. Ведрышки свои заберу. Да, там в лесу волнами. Здесь ровно, потому что и сетка ровно практически здесь. А там волнами. Ну ничего. Там уже не видно будет. Да, видите, дугой все. Дугой пошло все. Потому что тут к дереву. Дерево ближе. И сюда заворачивается дугой. Ну, а там дальше все ровно. Все, друзья, закончила. Ура! Скоро придет еще одна сетка. Буду доделывать там, вверху. А потом там, сзади. Ну, в общем, все. На сегодня, наверное, все, друзья. Закончила там. Доброе утро, друзья. Ну, не дает ветер ничего делать мне. Дает мне отдых. Заставляет меня сегодня отдыхать. Ну, наверное, я и буду сегодня тоже отдыхать. Я потом покажу, пройдусь немножко, если позволит ветер. Там показать немножко книги, там подделывать чуть-чуть. И все. И там я на воротах защелкочку новую поставила вместо этого цепки. И все. Больше ничего не делала. Погода ужасная. Ничего делать не дает. Ладно, потом попозже покажу. У меня уже вечер. Конца и края этому ветру нету. Но вроде бы с завтрашнего дня он должен потихоньку стихать. Ничего на улице не дает делать. Не хочется ничего на улице делать по этому ветру. Обещала вам показать. Ну как тут показывать, когда тут у нас светопредставление. Невозможно ничего показать. И ничего не слышно будет. Такие порывы бешеные вообще. Сейчас покажу, что там делала. Я там камушки повыкидывала, повыкапывала. Ой, нет, невозможно. Надеюсь, завтра он стихнет немножко. Хоть чем-то можно будет заниматься здесь. Все, я повыкапывала камешки лишние. Собрала всю травку. Собрала мусор. Такая у меня здесь это. Теперь аллейка. Надеюсь, весной тут вырастет травка. Я буду косить травку. Камней еще дофига лежит у меня здесь. Вот, то, что я выкопала. Но они пойдут на стенку, на подпорную. Вот, видите, уже нападали листья с ореха. Ну, в общем, навела я везде порядки. Здесь, на аллейке. Вот сейчас чуть затихло. Хоть что-то можно говорить.
Ничем я сегодня не занималась на улице. Занималась только этим, домашними делами. Закрыла перчик острый на зиму. Не знаю, с интернета нашла рецепт. Какой он там получится, не знаю. Со стерилизацией. 3 баночки у меня получилось перчика острого. Оборвала сегодня все свои помидоры. Пол-ведра получилось у меня на улице, поспевших. Вот. Свеклу в подвале. Ой, видите, падает все. Ну как можно? Такая огромная ива, такая большая ива. Все сыпется, все отбивается ветром. Ну, я положу, может быть, не дойдет. Вот. Всю свеклу я в пакетики разложила, там в подвале все поставила. Ой, наклонилась моя труба. Все-таки она у меня там не очень-то хорошо. Сейчас надо поправлять надо будет. Ужасный ветер, ужасные порывы. Надо там ее чем-то фиксировать конкретно. Здесь вот такую штучку я сделала. Вот видите. Защелкочка такая. Видите, все ветром двигает. Все двигает, все. Ну, короче, прицепки здесь нету. Все ветром ломает здесь у меня. Кошмар, короче. Гляньте, труба кривая стала. Ой, там и целлофанчики мои улетели все. Пойду сейчас поправлять. Теплица вроде на месте. Не улетела. Кошмар. И все равно вертится. И все-таки она вертится. Все тут улетело у меня. Ужас, ужас, ужас. Все улетело, знаете. Ой, видите, ладно. В общем, обложила я камнями, чтобы пленка не улетела. Короче, все уносит. Все уносит. Этот ненормальный ветер. Ой, все, друзья. Надеюсь, завтра будет лучше погода, и я смогу что-то делать на улице. У нас тепло, но этот ветер все портит. Ой, даже лестница улетела. Представляете, с крыши. Снесло ее. Ой, кошмар. Эту лестницу снесло, она на крыше лежала. Да-да-да. Все, сняла я ее. Она там сверху лежала. Снесло и лестницу. Кошмар, короче. Где-то наводнение, а у нас ветер сухой, суховей. Такие ветра, все выдувает последнюю влагу, которая еще где-то была, может быть, у нас. Но ее, правда, нигде не было. Но ветер все вообще все выдувает. Ну и порвалась моя занавеска, по-моему, оборвала. Надо снимать ее. Кошмар. Все везде. Катаклизмы. Ладно, друзья. До завтра всем. Еще увидимся с вами. Всем пока-пока.